Привет! Вы наверняка уже задавались вопросом, как выбрать криптовалюту, на которой можно заработать. Однако в данном ролике мне бы хотелось поделиться информацией не о том, как заработать денег, а как правильно выбрать актив, в который не страшно инвестировать. Ведь, как сказал Уоррен Баффет, один из самых успешных инвесторов, диверсификация– это защита от невежества. А невежество и страх возникает прежде всего тогда, когда вы не понимаете, что вы делаете или во что вкладываете свои деньги. В этой серии видео я хочу поделиться с вами 5 главными, на мой взгляд, факторами для анализа такого вида активов, как криптовалюты. Каждый из этих факторов содержит несколько пунктов и достаточно большое количество информации, поэтому я хочу рассказать более подробно про каждый из них по отдельности. А в частности, в этом видео мы будем говорить о фундаментальном анализе. Итак, какие же 5 факторов я использую и на что именно ориентируюсь? Первое– это фундаментальный анализ и анчейн метрики. Второе– это внешнее воздействие, либо же внешнее влияние. Третье– это исторические данные. Четвертое– это технический анализ. И пятое– это используемые индикаторы. Итак, фундаментальный анализ. Что это такое и что именно сюда входит? Для начала давайте обратимся к достоверному источнику, такому как самая крупная криптовалютная биржа Binance, на которой ежедневный объем торгов составляет порядка 76 миллиардов долларов, с общим количеством пользователей около 90 миллионов человек, что, к слову, составляет чуть более 1% населения всей Земли. Я акцентирую на этом ваше внимание для того, чтобы вы понимали, какое количество людей на данный момент времени владеет такими активами, как криптовалюты. Но не будем забегать далеко вперед, к этому мы еще тоже вернемся. А сейчас давайте продолжим говорить о том, что такое фундаментальный анализ. Итак, как нам говорит Академия Binance, фундаментальный анализ– это некий подход, который используют инвесторы для определения внутренней стоимости актива либо бизнеса. Главная цель которого путем рассмотрения большого количества внутренних и внешних факторов определить, переоценен или недооценен актив или бизнес. Эта информация используется напрямую для принятия решений о покупке или продаже позиций или актива. Вообще, для определения реальной стоимости активов традиционные фундаментальные аналитики обычно обращаются к бизнес-метрикам. Например, они смотрят на то, сколько прибыли компания получает с каждой акции или как инвесторы оценивают саму компанию. Но, однако, для фундаментального анализа криптовалют это не подходит, и принято считать, что к фундаментальному анализу криптовалюты относятся такие показатели, как анчейн метрики, проектные и финансовые показатели. Но давайте обо всем по порядку. Что такое анчейн метрики? Это некие данные, которые относятся к конкретной сети или валюте. Какие вообще мы можем узнать данные и на что мы можем опираться? Самые понятные, простые и популярные анчейн-метрики– это первое– количество транзакций, проводимых в сети. Второе– это стоимость самих транзакций и комиссии за них. Третье– это активные адреса, то есть количество пользователей или же кошельков. И четвертое – это хешрейт или мощность сети или количество монет в стейкинге. Здесь важно сказать, что эти анчейн-метрики могут варьироваться и зависеть в том числе из-за времени или какого-то внешнего влияния, или же каких-то обстоятельств. И именно поэтому здесь на канале я регулярно слежу за этими показателями, чтобы понимать, в каком направлении вообще движется сеть или проект и что происходит с ней в конкретный момент времени. И да, это можно считать фундаментальным фактором, однако важно учитывать, что данные показатели могут измениться в любой момент. И они могут измениться как в положительную, так и в отрицательную сторону. Что ж, идем дальше. Какие вообще проектные показатели, что это такое и что сюда входит? Ну, во-первых, это, конечно же, white paper.
White paper — это технический документ, который описывает цели и принципы работы конкретного проекта, либо же валюты, платежной системы или сети. Какие используются технологии, на чем они основаны, открыт ли исходный код, варианты использования этой сети или валюты, развитие, видение проекта, схема дистрибьюции, распределение монет и так далее. Второе — это люди, которые вовлечены в создание этого проекта. Какие у них есть регалии, научные работы, есть ли они вообще, достижения или цитируемость. То есть важно понять, кто именно создает этот проект, что и как они делают. То есть вы должны понимать, что это за люди и что это за команда. Следующий пункт это конкуренты. Вот что нам говорит об этом Академия Binance. Хороший white paper должен дать представление о сценарии использования, на который нацелен криптоактив. На этом этапе важно определить проекты, с которыми он конкурирует, а также существующую инфраструктуру, которую он стремится заменить. То есть в идеале фундаментальный анализ конкурирующих проектов следует за фундаментальным анализом того проекта, который вы сейчас проводите. То есть сам по себе актив, он может выглядеть на первый взгляд привлекательно, но характеристики аналогичных криптоактивов могут показать, что актив, который вы рассматриваете, более слабый по сравнению с другими. И в этом плане я полностью согласен с Binance, потому что очень важно сравнивать, какие сети или криптовалюты может заменить тот актив, в который вы инвестируете, либо же собираетесь инвестировать, и вообще, может ли он это сделать, может ли он заменить какие-либо другие сети. Итак, едем дальше. Следующий пункт — это токеномика и начальное распределение монет. Как мы здесь с вами ранее уже говорили на канале, бывает такое, что при выпуске некого актива, либо же токена или криптовалюты, разработчики могут запустить в рынок, скажем, 10% от всего количества монет, а 90% оставить у себя и тем самым, грубо говоря, манипулировать ценой, потому что когда есть спрос, который там может быть раскачан неким хайпом или рекламой, а предложения нету, то очень просто таким образом производить там практически любые манипуляции и отправлять цену вообще абсолютно на любые уровни. И кроме того, я считаю, что очень важным при проведении фундаментального анализа проекта важно обращать внимание и учитывать еще более углубленные анчейн метрики, которые могут дать гораздо более широкую картинку происходящего. И перед вами сейчас список этих самых метрик. Сюда я отнес следующие 10 пунктов. Первое — это ликвидность и объем. Второе — рыночная капитализация. Третье — это схема распределения. Четвертое — это Standard Deviation Between Market Value and Realized Value, то есть MVRV Z-score. Это коэффициент, полученный путем деления рыночной капитализации на реализованную капитализацию. Пятое — это реализованное соотношение HODL. Шестое — это резерв риск. Седьмое — это STH to LTH, Cost Basic Ratio, то есть это соотношение short-term холдеров to long-term холдеров, то есть краткосрочных держателей к долгосрочным держателям с точки зрения затрат. Восьмое — это Net Unrealized Profit Loss Ratio, то есть соотношение чистой нереализованной прибыли либо же убытка, и этот показатель называется NUPL. Дальше, девятое — realized price, то есть реализованная цена. И десятое — это реализованная цена этих самых краткосрочных и долгосрочных держателей. Что ж, давайте сейчас обсудим подробнее, что именно показывает каждый из этих показателей и как он вообще себя ведет. То есть первое — ликвидность и объем. Вообще, ликвидность — это мера того, насколько просто продать либо же купить актив. То есть ликвидный актив — это актив, который легко продать по рыночной цене. С этим связано понятие как раз-таки ликвидного рынка, то есть рынка, наполненного, по сути, предложениями и на покупку, и на продажу. В то время как на неликвидном рынке мы можем столкнуться со следующей проблемой, то есть с проблемой
невозможности продать ваши активы по справедливой цене. То есть это будет значить, что попросту нет покупателей, которые вот прямо сейчас готовы совершить сделку, и тут, по сути, остается два варианта. Либо снизить цену продажи, либо уже дожидаться увеличения этой самой ликвидности. То есть очень хороший пример был вот буквально сегодня. Пользователь потерял 340 миллионов долларов на токене всего лишь за 1 минуту. То есть трейдер потратил там 2500 монет Solana, что эквивалентно вот на текущий момент записи этого видео 342 тысячам долларов на покупку 91 тысячи токенов DJT, после чего он попытался обратно конвертировать эти токены в Solana, однако он получил вместо 2500 монет всего лишь 4,9 монет Solana, что эквивалентно 673 долларам. То есть из 342 тысяч при простой конвертации он получил 673 доллара. И, в принципе, таких случаев достаточно много. В закрытом телеграм-канале я не раз писал об MEV-ботах, о том, как очень просто потерять на этом свои деньги. Вот, продолжаем. Объем торгов. Это уже как раз-таки индикатор, который помогает определить саму ликвидность. То есть он показывает стоимость активов, задействованных в торговле за некий период времени. То есть обычно на графиках показан дневной объем торгов. И вот он может быть выражен, опять же, либо в единицах активов, но чаще всего это делается в долларах США. И как раз-таки понимание ликвидности очень полезно в контексте фундаментального анализа. То есть это служит индикатором интереса рынка к потенциальному инвестиционному активу. Следующее. Рыночная капитализация. Рыночная капитализация, или ценность сети, рассчитывается посредством умножения предложения монет в обороте на текущую цену этой монеты. То есть, по сути, она представляет собой гипотетическую, хочу подчеркнуть, стоимость покупки каждой доступной единицы данного криптоактива. То есть важно понимать, что сама по себе рыночная капитализация, то есть она может легко вводить вас в заблуждение. То есть возвращаемся к тому, что обсуждали ранее. В теории, любой человек может выпустить свой токен с предложением, например, в 10 миллионов единиц. Если каждый токен бы торговался за $1, то рыночная капитализация составила бы 10 миллионов долларов. Но надо понимать, что эта оценка будет неверной, то есть маловероятно, что рынок заинтересуется токеном без какого-либо ценностного предложения. То есть, грубо говоря, эта оценка будет неверной. И, кроме того, невозможно точно определить, сколько единиц определенной криптовалюты либо же токена находится в обращении сейчас, в таких случаях. Поэтому обычно пользуются приблизительными оценками, которые учитывают количество монет, отсутствующих в обращении. При этом рыночная капитализация достаточно широко используется для определения потенциального роста сети. То есть некоторые криптоинвесторы считают, что монеты с мелкой капитализацией будут расти с большей вероятностью, чем монеты с уже большой капитализацией. Однако есть и другая сторона медали в данном вопросе, потому что другая часть этих самых криптоинвесторов думает по-другому, что большая капитализация уже имеет более сильный сетевой эффект, о котором, кстати, мы тоже поговорим с вами в отдельных видео. Но из этого следует, что монета или токен или сеть актив с большей капитализацией имеет больше шансов, чем какая-то неустановленная и малая капитализация. И надо сказать, что и то, и другое имеет место быть, и в принципе на рынке встречаются оба этих варианта, когда и токены с небольшой капитализацией выстреливают и начинают расти, и когда крупные проекты, в которые все больше людей инвестируют, сеть продолжает развиваться, и за счет этого стоимость и сама сеть продолжает расти. Третье – это схемы распределения.
То есть для каких-то инвесторов одним из самых интересных характеристик с точки зрения инвестиций являются сами схемы распределения монеты. Ну, например, в том же биткоине сейчас растет популярность такой модели, как stack to flow, то есть это соотношение запаса и притока. Но также нужно учитывать при принятии решений такие характеристики, как максимальное количество монет, то есть количество монет в обороте и их инфляция. То есть, например, в биткоине генерируемое количество монет сокращается там каждые 4 года, да, с халвингом, что, соответственно, делает его достаточно привлекательным для инвестиций. То есть особенно это делает его привлекательным для инвестиций, для тех инвесторов, которые полагают, что спрос продолжит расти, то есть количество монет продолжит сокращаться, и, соответственно, это будет влиять позитивным образом на стоимость за одну монету. Четвертый пункт. Standard Deviation between Market Value and Realized Value, то есть MVRV Z-Score. Это коэффициент, полученный путем деления рыночной капитализации на реализованную капитализацию. Итак, что это такое? Этот показатель, то есть это показатель того, насколько переоценен, либо же недооценен актив по отношению к его справедливой стоимости. То есть он рассчитывается путем сравнения текущей рыночной оценки с ее реализованной ценой, а затем уже нормализует эту разницу с использованием волатильности рынка. То есть, например, как это рассчитывается? Рыночная капитализация, из нее вычитается реализованная капитализация, и все это делится на рыночную капитализацию. То есть, когда рыночная стоимость значительно превышает реализованную стоимость, то есть мы имеем высокий MVRV Z-Score, это сигнализирует о вершине рынка, где актив уже переоценен. И, соответственно, наоборот, когда рыночная стоимость значительно ниже реализованной стоимости, то есть мы имеем низкий MVRV Z-Score, это может нам давать некий сигнал о том, что рынок сейчас находится на дне, и, соответственно, этот актив, который вы оцениваете, сейчас находится в благоприятном диапазоне для покупки. То есть актив является недооцененным. Следующий пункт, пятый. Реализованное соотношение HODL. Реализованный коэффициент HODL помогает оценить поведение долгосрочных держателей, то есть от слова hold, то есть удержание, то есть этих людей называют ходлерсы по сравнению с краткосрочными трейдерами. Этот пункт позволяет, эта метрика позволяет нам понять, держат ли долгосрочные инвесторы актив или как раз-таки наоборот, продают его. Данный показатель сравнивает стоимость криптовалюты, удерживаемой, например, менее недели, со стоимостью, удерживаемой в течение одного-двух лет, как пример. То есть высокое соотношение данного показателя будет значить, что все больше долгосрочных держателей продают. То есть, возможно, это будет также сигнализировать о вершине рынка. Ну и наоборот, низкий коэффициент данного показателя предполагает, что долгосрочные держатели продолжают удерживать свои активы, и это также может указывать на дно рынка. Следующий пункт – это резервный риск. Этот показатель, который измеряет доверие долгосрочных держателей по отношению к текущей цене. То есть он рассматривает альтернативную стоимость для держателей монеты, когда они ее продают. То есть низкий резервный риск указывает на то, что эти самые ходлерсы очень верят в будущую стоимость актива. То есть, когда доверие высокое, а цена низкая, то резервный риск низкий, соответственно, да, и это сигнализирует о хорошем времени для инвестирования, опять же. То есть, понимание резервного риска может дать вам хорошее представление о рыночных тенденциях, которые могут как раз-таки направлять эти самые инвестиционные решения. Седьмой показатель – это соотношение краткосрочных держателей к долгосрочным держателям с точки зрения затрат. Данный индекс сигнализирует рыночные настроения, и в принципе он исторически, по биткоину, потому что является
одним из самых точных сигналов для рыночного цикла, опять же, того же биткоина. То есть, когда соотношение высокое, это будет значить, что недавние покупатели, то есть краткосрочные держатели, составляют большую долю от общей стоимости, и это будет свидетельствовать нам о неком оптимизме, поскольку все больше новых людей начинают приобретать монету на рынке. Ну и, соответственно, наоборот, когда соотношение данного показателя низкое, это указывает на то, что на рынке доминируют долгосрочные держатели, и это может сигнализировать нам, ну, грубо говоря, быть более осторожными и не торопиться в принятии решений об инвестировании в тот или иной актив. 8. Следующий показатель – это Net Unrealized Profit Loss Ratio, то есть соотношение чистой нереализованной прибыли либо же убытка. И данный коэффициент, как его читать, да? То есть что он значит? Например, вот возьмем пример с Каспой в данном случае. Вы купили, скажем, немного Каспы, и с тех пор цена выросла, то есть у вас есть нереализованная прибыль. Если цена упадет ниже того, что вы заплатили, вы попадаете в нереализованный убыток. Если соотношение, наоборот, положительное, то это значит, что многие люди, да, то есть те, кто держит, получают прибыль и еще не продали свои монеты. То есть они получили прибыль, монеты все еще держат, и у них есть unrealized profit, то есть нереализованная прибыль. И это может нам указывать на уверенность в дальнейшем повышении цены. То есть когда люди продолжают держать, они понимают, что актив еще вырастет, и у них есть нереализованная прибыль, они продолжают удерживать, соответственно, это дает нам некую уверенность, да, в дальнейшем повышении цены. И с другой стороны, отрицательное соотношение может как раз-таки свидетельствовать о том, что большинство держателей находятся в убытке и как раз имеют минимальную прибыль, что, опять же, может указывать на общее медвежье настроение на рынке, либо же на конкретном активе. Следующий пункт – это realized price, то есть реализованная цена. В отличие от текущей торговой цены, которая определяется недавними действиями, да, от покупки либо же продажи, реализованная цена учитывает исторические транзакции, то есть предоставляя более полную картинку прошлого поведения рынка и изменения стоимости самой монеты. Ну и 10-й пункт – это реализованная цена краткосрочных держателей и долгосрочных держателей. То есть краткосрочная цена держателя соотносится к средней цене, по которой в последний раз торговались все монеты, принадлежащие краткосрочным инвесторам. Этот показатель как раз-таки дает нам тоже глубокий взгляд на полную рыночную активность инвесторов, которые, как правило, держат свои активы в течение меньшего времени, тем самым отражая быструю реакцию на какие-то рыночные сдвиги. Ну и в то же время реализованная цена долгосрочных держателей рассчитывает среднюю цену, по которой в последний раз были перемещены все монеты, которые принадлежат именно долгосрочным держателям. То есть учитывается вообще все. Это нам показывает уже непосредственно активность инвесторов, которые, как правило, держат свои монеты в течение более длительных периодов времени, и это дает нам представление, опять же, о долгосрочной уверенности и стабильности рынка, либо же конкретного актива. Что ж, на этом, я думаю, на сегодня все. Вот так вот кратко я вам рассказал о таком фундаментальном анализе и ончейн-метриках, которые лично я использую, рассказал, что они из себя представляют и как их читать. И надеюсь, что эта информация поможет вам в принятии уже собственных решений и более полного понимания происходящего в той или иной сети, либо же проекте. Если что-то осталось непонятно, то обязательно пишите комментарии, я отвечу на те вопросы, которые у вас могут возникнуть. В следующих видео поговорим уже о других факторах, которые я учитываю при составлении картины о тех или иных сетях. И что ж, надеюсь, что видео было для вас полезным. Если это было так, то обязательно подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем желаю успешных инвестиционных решений и всем пока.